На нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Була проведена операція по заміні правого кольшового суглобу системою Ковіжен. Пацієнтка сьогодні вже рухається з одною милицею, буде потихеньку пересуватися вже без неї. Трохи ще є больовий синдром, але він вже не ну, майже пройшов, тому ми відновлюємося, і в нас все проходить добре. Як у вас операція пройшла? Дуже хорошо. Я очень довольна, все было просто замечательно. А боялась операции? Нет. Не боялась. Я верила врачам. Я знаю, что специалисты хорошие, поэтому полное доверие было. Скажите, а что стало для вас этим решальным моментом? что вы Очень много лет я мучилась, знаете. Боли с каждым днем все сильнее и сильнее. Невозможно было ни повернуться, ни встать, ни сесть. После операции сразу. Мне, конечно, ходить тяжело но боли все ушли полностью. Надо все. только звыкнуть Да, волей, вот те, которые были, которые мучили до операции, да, они все ушли. Те, нет, нет, mm -hmm. только какая, это да не боль, это просто когда ты ходишь, понятно, что нога еще слабая. Uh -huh. Вот это, это, понимаешь, ты понимаешь, что все, да. Да, я их делаю, я делаю упражнения, все. Ну, так что, конечно, по сравнению с тем, что было до операции, это не было Да. Что так. можете сказать людям, какие... Які... Я хочу сказать, что не надо мучиться, надо доверять врачам, обращаться в клинику, вот, и вам помогут. Да, дякую вам за гарный видео. И вам спасибо большое. Гарного вам, крепкого вам здоровья. Спасибо. И успешного вам видео. Спасибо большое.